Привет-привет! Ловите от меня подборочку фильмов на все времена. Первый фильм у нас с названием «Лучшее предложение». Эта картина вышла в 2012 году в жанре драма, триллер, мелодрама. Фильм классный, поэтому, кто не видел, обязательно посмотрите, моя рекомендация. Второй фильм из моей подборочки называется «Ложный след». Это картина 2026 года, он только вышел в жанре триллер. Третий фильм у нас 2006 года, называется он «Дублер». Это жанр комедия, а также жанр драма. Четвертый фильм у нас с названием «Нереальный блокбастер». Данная картина вышла в 2008 году в жанре комедия. И завершает подборочку фильм с названием «Джестер. Часть вторая». Он вышел в 2025 году в жанре ужасы. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарна за подписку и лайк. И до следующей встречи. Пока-пока.